Плющ обыкновенный. Что это за растение? Мимо такого прекрасного растения невозможно пройти. Плющ обыкновенный, латинское название Hedera helix, это вечнозеленая лиана, которая известна человечеству очень давно. Вечнозеленое лазящее растение с жесткими 3-5 лопастными листьями, побеги которого могут достигать до 30 метров в длину. Разрастаясь, лианы могут обвить даже очень высокое здание, создавая густой покров из сочно-зеленой зелени. А на почве плющ образует восхитительный ковер. Существует около 16 видов хедеры. Их отличает форма листьев, насыщенность цвета, сколько цветет тот или иной сорт, относится ли он к теплолюбивым или морозостойким. Плод плюща обыкновенного – это черная ягода, несъедобная для человека. Заготовку можно проводить в любое время, однако наиболее предпочтительное время перед цветением растения. Листья сушат на воздухе. Бояться этой красивой лианы совершенно не стоит. Плющ – это одно из самых древних лекарственных растений. Официальная медицина давно подтвердила лечебные свойства плюща. Фармацевты предлагают широкий ассортимент препаратов, основанных на нем, а пасечники отнесли растение к продуктивным медоносам. В этом растении присутствуют такие полезные для организма человека вещества, как спонины и флавоноиды, моносахариды – это фруктоза, глюкоза и другие, кумарины, высокомолекулярный углевод под названием камедь, эфирные масла и ряд кислот органического происхождения, дубильное соединение и необходимые нашему организму витамины. Благодаря такому богатому химическому составу листья плюща используют как противовоспалительное, антимикробное, противоопухолевое и особенно как отхаркивающее средство. Какие заболевания помогает лечить плющ? В современной медицине это растение применяется только для создания натуральных средств от кашля, а вот народная медицина использует плющ куда более широко. Из плюща готовят отвары, которые являются эффективным откашливающим средством при остром и хроническом бронхите и при тяжело протекающей пневмонии, когда другие препараты бессильны. Плющ разжижает мокроту и в целом позволяет облегчить дыхание. Отварами этого растения лечат также различные воспаления органов пищеварения – энтерит, гастрит, колит. Плющ успешно используется для лечения заболеваний почек и мочевого пузыря. Лист плюща лечит печень и желчные пути. Наружно применяют это растение при ожогах, грибковых поражениях волосистой части головы, фурункулезе, чесотке, а также как ранозаживляющее средство. Листы плюща отлично справляются с мозолями и натоптышами, а также при жировиках. Плющ является настоящим спасением при подобных проблемах. Для этого делают кашицу из свежих листьев растения. Необходимо вымытое сырье пропустить через мясорубку, а потом через соковыжималку. Полученную массу наносят на нужный участок и фиксируют бинтом. Менять повязку нужно каждые 2-3 часа, и уже через несколько дней вы заметите улучшение. Также плющ – это проверенное средство по уходу за волосами. Ополаскивание волос отваром из плюща помогает быстро избавиться от перхоти, укрепить волосяные луковицы и улучшить рост волос. Отвар готовят из 100 грамм измельченных листьев плюща и стакана кипятка, который настаивают около получаса. Втирать полученный отвар нужно сразу после мытья головы на протяжении 7 дней. Плющ считается полезным средством в борьбе с морщинами. Экстракт из растения улучшает эластичность кожи и устраняет пигментные пятна. Как приготовить лекарственные средства? Готовим чай. Насыпьте в чашку 1 чайную ложку измельченных сухих листьев и залейте кипятком. Дайте настояться 10 минут, после чего процедите. Чай рекомендуется пить не больше 3 раз в день. Как приготовить отвар? Для этого понадобится пол-литра крутого кипятка и 5-6 сухих крупных листьев. Все ингредиенты смешивают, после чего доводят до кипения и еще держат на огне около 10 минут. Затем укутывают и оставляют настаиваться в течение получаса. Процеживают, разовая доза полстакана. Какие же противопоказания у этого растения? Перед использованием плюща обыкновенного для лечения любого заболевания необходимо проконсультироваться с врачом. Плющ относится к растениям, применять которые надо с большой осторожностью, соблюдая указанные в рецептуре дозы, чтобы не навредить себе или тому, кого лечат. Ягоды плюща использовать категорически нельзя, они ядовиты. Лечебные средства плюща обыкновенного противопоказаны беременным и кормящим женщинам и детям до 12 лет. Как видите, плющ обыкновенный – это не просто красивое вечнозеленое растение, а очень эффективное лечебное средство. На этом у меня все. Спасибо за просмотр. Будьте здоровы. Всем хорошего самочувствия. Друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите свои комментарии.